Раз, два. Проверка связи. Прием, прием. Друзья, как слышно, прием. Салем. Салем Иванбек. Слышно прекрасно. Отлично. Друзья, очень хочу поделиться с вами эмоциями, немного пообщаться. Добрый день, нормально, хорошо слышно. Мини-бика. Всем привет, друзья, еще раз. Доброго воскресного дня вам. Вот Нуржамал желает. Я вам тоже желаю хорошего настроения, хорошего дня. Отличное настроение у меня сегодня. Я вам сейчас все расскажу. Вчера было хорошее настроение. Вот какие приветливые люди. Мираба. Вот такие вот приятные люди. Вот я вам хочу сказать, что когда хорошее настроение у тебя, то и вокруг мир чуть-чуть меняется. Поэтому я хочу поделиться с вами немного хорошим настроением. Я вижу ваши вопросы, как пробежал. Знаю, что те, кто подписан на наш Инстаграм, смотрели, наверное, что сегодня я принимал участие в марафоне. Благодаря вам, друзья. Подробно обо всем расскажу. Привет, привет, Лариса. Поздравляю всех с победой. Вот уже спойлер. Я вам, кстати, расскажу. Можно считать, конечно, победой, но есть некоторые тонкости, которые надо было мне узнать перед стартом. Наверное, рекорд сделал. Я личный рекорд поставил, да. Сейчас все расскажу вам, как это было. Вот, буду прогуливаться, вам показывать чуть Турцию, Аланию. Вот здесь модно татуировки делать. Друзья, все расскажу сейчас, чуть-чуть подождем, пока все подключатся. Иначе я боюсь, что некоторые могут пропустить. Чтобы нам не повторяться несколько раз, сразу все расскажу. Yes, my friends, today I tried to win at marathon, 5 kilometers marathon. It was very hard. Участие в марафоне — это уже победа, это же в Турции. Да. И причем здесь были и профессиональные спортсмены. Были, кстати, спортсмены из Казахстана. Я с ними познакомился, подружился. Я им сказал сразу, чтобы они меня не ждали, чтобы бежали вперед. И они, кстати, заняли призовые места. Там было 2 парня из Казахстана. Было сразу видно, что они спортсмены. Поэтому я первые метров 15 надеялся, что я за ними поспею. Но они так как стартанули. Но я у них узнал, как надо правильно бежать, поэтому они мне тоже помогли. Потом вчера я еще посмотрел наш фильм про Марата Желанбаева. Тоже мне сильно помогло, потому что где-то примерно в середине дистанции было такое чувство, что что-то я как-то быстро бегу сегодня. Что, может быть, там воду как раз предлагают. Я подумал, может быть, водички попить. Но потом вспомнил Марата Желанбаева, как он босиком, без воды, отправляется в марафон по пустыне. Всем привет! Давайте, друзья, пока отвечу на ваши вопросы. Можете спрашивать все, что хотите. Сначала нельзя быстро, можно выдохнуться. Это совершенно верно. Мне именно так и посоветовали друзья из Казахстана. Говорят, первый круг
там 2 круга по 2,5 километра, и они говорят, первый круг надо бежать аккуратно, второй круг можно бежать в полную силу. Вот. Но как только, кстати, мэр города Адем Мурат, мой друг, я его встретил перед стартом чисто случайно. Он давал старт торжественный. Также там был выстрел из пистолета тоже. Такой, пух, и все побежали. И мы с ребятами договорились, чтобы они меня не ждали, но я подумал, сейчас я, если за ними вырвусь вперед, а потом надо всего лишь удержаться. Но как они побежали, я от них такого не ожидал. Они причем сказали, что первый круг надо в полсилы бежать. Если у них такие полсилы, да. Но еще раз, это подтверждает тот факт, что если хочешь чего-то добиться в любом деле, то надо обязательно заниматься, уделять внимание. Если хочешь быть спортсменом, надо обязательно заниматься спортом. А так, вот, иногда можно принять участие. Я, главное, не последний. Это очень хорошо. Да. О, какие друзья у нашего Вани. Он, кстати, прекрасный человек. Я сейчас заканчиваю фильм про Турцию, про Аланию, в котором будет как раз и мэр города. Я у него взял интервью, когда был здесь осенью 2021 года. Поэтому будет очень интересный большой фильм. Да, Дана вот подсказывает казахстанцев призерах. Я встретил спортсменов из Казахстана. Причем я когда их увидел, я сразу понял, что они будут претендовать на медали. Салем, Ваня Балам, Калайсон. Добрый день. Добрый всем друзьям. Менджаксы. Калайсис. Ладно. Не буду блистать своим казахским, еще мне надо учиться. Главное участие не последним финишировать. Да. Причем на втором круге я даже обгонял там тех, кто выдохся, потому что вот казахские профессионалы, они подсказали, как надо бежать, что первый круг надо чуть-чуть экономить силы. И на втором круге я понял, почему они так сказали, потому что те, кто уже останавливался, люди, которые сначала меня обгоняли, я их на втором круге догонял. Но я их еще подбадривал. Бежал рядом с ними и говорил: давай, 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 давай. Но потом, когда я понимал, что они уже не могут бежать, я обгонял их, бежал дальше. Добрый день, Иванбек. Всем привет из Алматы. Друзья, ну что, давайте я вам расскажу чуть-чуть про марафон сначала. Потом обязательно, раз такое хорошее настроение, такая хорошая погода, еще и победа сегодня, можно сказать, что победа. Давайте немного пообщаемся. Можем также обсудить и предстоящие концерты. Какое вообще на этой неделе хорошее завершение? Вчера у нас появилась информация о том, что уже конкретно о том, что у Димаша будет концерт в Дюссельдорфе. До этого мы узнали о том, что у Димаша будет концерт в Минске. Потом о том, что в Москве он будет тоже присутствовать на концерте. Сейчас давайте я отойду, может, потише. Пойду в райончик. А то здесь немного шумно. Так вот, друзья, давайте для начала расскажу вам чуть-чуть про марафон. Старт марафона был в 12 часов. Начало марафона. Буду вам показывать Турцию. Начало марафона было в 12 часов. Филиппа пишет: Ваня, хороший человек. Thank you. Thank you. My friends, today I want to tell you about my participants, how I started my sport career. And I ran 5 kilometers. And also we will talk a little bit about Dimash concerts.
And also you can send me your questions. I will answer. В общем, друзья, началось все с того, что я пришел на регистрацию и увидел, что там уже, точнее, я пришел на старт марафона, вчера была регистрация, я увидел, что там уже бегут люди, которые, видимо, бежали 21 километр, это полумарафон, и вот там вот были настоящие профи. Видео будет про марафон, да, скорее всего, я сделаю репортаж, или, может быть, в одном из выпусков новостей расскажу об этом. В общем, про Меца не знаю, друзья. Вот Сауле спрашивает. Кстати, в одном из надвигающихся фильмов, там, возможно, можно будет услышать одну из их песен. Появится сейчас в работе еще один фильм про Казахстан. Скоро будет готов. Так вот, давайте расскажу вам про то, как у меня дебют состоялся спортивный. В общем, перед стартом я увидел, что там уже огромное количество спортсменов, профессионалов, и они очень мощно бегут все. Я понял, что легкой прогулки ждать нельзя. Потом, когда увидел, что там столько профессионалов, все в специальных каких-то кроссовках, каких-то специальных, не знаю, как это называется, лосины такие. В общем, форма у них специальная. У казахских спортсменов, двух бегунов, которые вот как раз заняли 3-е, 4-е место. Вот ладно, вот я вам уже рассказал, 3-е, 4-е место они заняли. И, в общем, у них вообще какие-то были суперские такие легкие футболки и такие шорты тоже супер легкие. Видимо, ну я потом понял, что на самом деле чем легче у тебя экипировка, тем легче бежать. Потому что я понял, что надо легкие кроссовки, и тогда можно пробежать быстрее, наверное. Но я сегодня установил личный рекорд, потому что вчера я решил сделать небольшую проверку боем и решил пробежать 5 километров. У меня получилось 5 километров почти за час, а сегодня 5 километров меньше получаса. Это супер рекорд. И это, я даже не знаю, как так получилось, потому что я не ожидал сам от себя, что так побегу. Видимо, все, кто вокруг бежали, очень быстро, и как я мог допустить, чтобы они меня обгоняли? Вот так. А парни из Казахстана, то, что они оказались в призах, это, конечно, круто, молодцы. Я у них спросил, почему они решили участвовать. Они говорят, а что здесь было? В том мы побежали. Да, это супер, в 2 раза меньше по времени. Это прям круто. А самое интересное, что после марафона захотелось бегать. То есть вот адреналин, который получаешь во время занятий спортом, он мотивирует на то, чтобы продолжать. Так что, друзья, с вашей помощью сегодня состоялась победа. Еще хочу сказать, что у меня была форма специальная. Я думаю, что она тоже мне дала возможность мои показатели продемонстрировать спортивные. Вот такая вот футболка с надписью «Казахстан». С флагом Казахстана. В общем, может, поэтому мне согласились помочь ребята. Дали совет. И там такая дорога, она идет в одну сторону 2,5 километра, потом
поворот, и потом можно видеть тех, если ты бежишь не первый, то ты можешь видеть тех, кто бежит первым. И, в общем, я когда бежал туда, ребята уже бежали обратно. И я видел, что перед ними, много было людей. Там двое ребят, они сильно оторвались. Я не знаю, они так бежали вообще. Я не знаю, что они съели на завтрак, но они прям бежали, как электричка. Вот. И наши друзья из Казахстана, они были, может быть, в десятке. Точно не помню, но было небольшое отставание. И, в общем, я когда увидел, что они бегут, я думаю, молодцы, конечно, там, может, в десятке все-таки. Там первые места, конечно, супер профессионалы. Там, я не знаю даже, как какой-то Усейн Болт там был. Такой, ноги длинные. В общем, и наши парни из Казахстана бежали. И я им сказал, что если они будут так медленно бежать, я их сейчас догоню. Вот, и я думаю, что это, может быть, помогло чуть-чуть. И они ускорились, и, может быть, это помогло занять им 3-4 место. В общем, молодцы. Сейчас я вам покажу. Вот видите, вон там вот за домами горы. Сильно напоминает Алматы. Только здесь горы такие, они порезче. Они сразу вверх. Прям резко вверх. А вообще в такой погоду, в таком климате бегать одно удовольствие, я это понял. Вот, так что, друзья, поздравляю вас с началом спортивной карьеры. Наверное, нашей всем вместе. Вот, потому что только благодаря вашей помощи я решился. Вот так, друзья. Теперь предлагаю немного поговорить по поводу весны, по поводу надвигающихся концертов. Вы все знаете, что состоятся концерты Димаша в Дубае 25 марта. Затем состоится 2 апреля концерт в Минске. А до этого же еще 6 марта. Да, будет концерт, посвященный 8 марта, и там будет принимать Димаш участие. И, кстати, кто-то написал, что 8 марта тоже будет какой-то концерт, где тоже будет Димаш. Но это я пока что еще не знаю, не могу сказать наверняка. Это пока что непроверенная информация. Вспомнила, как вы с Сашком играли в футбол с опашками в Алматы. И как Саша, шутя, прикольно падал. Да. Футбол, конечно, тоже было бы круто сыграть. Я думаю, что будет такая возможность. Мы хотели сыграть в футбол с мэром города. Он спортсмен, занимается спортом. Вообще очень удивительный, интересный человек, мэр города Алания. Представляете, ходит прям по улице без охраны, то есть там марафон идет, к нему все подходят, фотографируются, с вопросами подходят. Он не боится, так что, знаете, некоторые мэры, они, наверное, боятся, что кто-то может быть обижен на что-то. Вот. А он не боится, спокойно ходит прям по улицам. Да. Удивительный мэр города Алании. Вообще удивительный и сам город. Марина Орлова спрашивает, а где Саша? Друзья, я вам уже рассказывал, что Саша в отпуске. Пока что отпуск у него, конечно, затянулся, но, может быть, скоро увидим. Но пока что в отпуске. Не переживайте, все хорошо у него.
Я знаю, что некоторые переживают за его здоровье, но все в порядке. Он передает вам всем привет. Ваня, где Саша случайно не уволил его и проштрафился? Долго его нет. Но у него затянувшийся отпуск такой получается. Не переживайте, друзья, все хорошо. Жив, здоров. Привет всем. Felipe, como entiendes los comentarios? My friends, you can send me messages in English. Привет всем, только что увидела стрим. Салем, салем. Друзья, есть кто-нибудь здесь, кто собирается посетить концерты и какие? И будет же еще, должен быть еще концерт в Чехии. Спасибо за ответ. Да не за что, Марина. Марина, не за что. Ну, смотрите, вот. Мне Турция очень напоминает Италию. Я однажды был в Италии. И вот там вот тоже такая неспешная атмосфера. Все сидят на улице, отдыхают. Salim, Vanya, what topics did we have today? Today we talk about my sport career, my start at marathon, and we also discuss Dimash concerts in March and in April. I wonder if someone is going to visit Dimash concert, maybe in Moscow or maybe in Belarus. I mean, maybe from United States or maybe from Europe. Я знаю, что, кстати, в Чехию не всем дают визы, да? Я слышал о том, что не получить визу сейчас в Чехию для казахстанцев. Едем в Прагу, Татьяна пишет. Почему так мало лайков? Dear, ставим лайки под данным видео. В Алании молодежи мало, в основном люди старшего возраста, да? Да, как правило, вот люди более старшего возраста, но молодежь тоже есть. Смотря кого вы считаете за молодежь, потому что есть и 20-30-летние. Конечно, это не город такой, знаете, клубный, где очень много людей там приезжает для ночной жизни. Здесь очень много тех, кто приезжает, кому нравится более спокойная жизнь, такая тишина, комфорт, такой, здесь можно найти на самом деле все, что хочешь. Можно найти здесь и шумные места. Вот и мы сейчас с вами проходим по шумным местам. Можно найти тихие, спокойные места. Например, ближе к морю там более такое туристическое место, там больше активной жизни. Ближе вот в сторону гор, там уже полное спокойствие. Я сейчас хочу, чтобы семья приехала тоже сюда, в Турцию. Вот смотрю квартиру, хочу арендовать квартиру. Смотрю разные варианты и смотрел уже квартиру в горах. И вот это, конечно, очень круто. Очень красиво, но очень дорого. А так, конечно, жить в горах – это мечта. Оттуда, как правило, с гор открывается вид на все побережье, вид на крепость. Это очень красиво.
В связи с тем, что я нечаянно наткнулась на стрим, спрошу, как прошел марафон. Марафон прошел отлично, друзья. Казахи попали в призы. Я смог добежать до финиша. И даже смог обогнать там несколько человек. В общем, удовольствие масса. Эмоции очень хорошие. И вот теперь я думаю, что надо продолжить занятия спортом. И, может быть, на регулярной основе. Все-таки такой заряд, может быть, хотя бы раз в неделю. Пришел первый какой-то монстр. Не знаю, он так бежал. Я не знаю, откуда у него сила. Но видно, что там профессионалы тоже принимали участие. Там много было ребят, которые были очень хорошо подготовлены. Настоящие атлеты. А я доволен тем, что добежал до финиша. Вот, это большая победа. И еще и побил собственный рекорд, потому что вчера я тренировался, сделал небольшую тренировку, и почти час у меня заняло пробежать 5 километров. И то даже я чуть меньше пробежал, там 4, больше 4,5, но меньше 5. И с какой стороны победил? Я не знаю. И еще вы представляете, там же я систему не очень сильно понял, не совсем до конца разобрался. И там, оказывается, у кого-то были красные номера, у кого-то черные номера. Те, у кого были красные номера, они участвовали в зачете. То есть там можно было занять какое-то место, и все смотрели потом, какое место заняли. Я смотрел, какое я занял место, и я смотрю, моего номера нету. Я думаю, что такое, почему моего номера нету? Может, они не посчитали меня? Я говорю, ну вы меня запишите хоть как-нибудь. Они говорят, а у тебя черный номер. Вот так. Так что медаль не дали. Там можно было медаль получить. Но главное, что все-таки пробежал. Да. И в конце еще был опасный момент. Силы уже заканчивались. Несмотря на то, что я сэкономил силы, но финальный рывок я начал делать, чуть-чуть не рассчитал. И начал финальный рывок делать слишком быстро, слишком рано. И за мной бежал какой-то молодой спортсмен, настоящий профи какой-то, тоже монстр. Я сначала его обогнал на радостях, бегу и понимаю, что сил больше нету. И начал чуть-чуть сбавлять. Вот. И я слышу сзади, он решил тоже меня догнать, как-то поднадавить. И пришлось из последних сил. Но на самом деле зря старался, потому что можно было, так и так медаль не дали. А так мог бы молодому парню уступить. Может, он занял бы более высокое место. Wish you all the best, Vanya, also for your football career. By the way, didn't you miss your bike? Yes, I left my bike at home, at my friend's house. Спрашивают, что за дерево сзади. А я не знаю. Что это за дерево? Я точно знаю, что здесь растут мандарины, авокадо, грейпфруты, бананы. Прям везде растут. Но местные жители их не собирают, они покупают на рынке. Ну, я собирал, признаюсь честно. И грейпфруты очень вкусные. И мандарины тоже нормально. Мандарины кислые чуть-чуть, но очень вкусные. Авокадо вообще. Что касается фруктов и овощей, здесь, я не знаю, все очень вкусно. Друзья, ладно, буду заканчивать. Рад был с вами повидаться, поделиться. Спасибо, что дали возможность поделиться с вами эмоциями после победы. И я увижусь уже с вами завтра. Вот. И, кстати, в Инстаграм можно посмотреть фотографии ребят из Казахстана, которые заняли призовые места. И, может быть, там даже у меня уже есть видео финиша. И, может быть, я сейчас это тоже в Инстаграм загружу.
Вот, так что заходите в Инстаграм. Все, всем пока.